Я к вам пишу, чего же боли? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю, ваши воли меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела, поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда, когда в надежду я имела хоть редко, хоть в неделю раз, деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить и потом все думать, думать об одном и день и ночь до новой встречи. Но говорят, вы нелюдим, в глуши, в деревне, все вам скучно, а мы ничем мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Зачем вы посетили нас в глуши забытого селения? Я никогда б не знала вас, не знала б горького мучения. Души неопытные сомнения, смирив со временем, как знать? По сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой? Нет. Никому на свете не отдала бы сердце я, то вышним суждено совете, то воля неба, я твоя. Вся жизнь моя была залогом свидания верного с тобой. Я знаю, ты мне послан Богом. До гроба ты хранитель мой. Ты в сновидениях мне являлся, незримый ты мне был уж мил. Твой чудный взгляд меня томил. В душе твой голос раздавался. Давно ли? Нет, это был не сон, ты чуть вошел. Я вмиг узнала, вся обомлела, запылала и в мыслях молвила: вот он. Правда, я тебя слыхала, ты говорил со мной в тиши, когда я бедным помогала или молитвой услаждала тоску волнуемой души. И в это самое мгновение, не ты ли, милое видение, в прозрачной темноте мелькнул, приникнул тихо к изголовью, не ты ли с отрадой и любовью слова надежды мне шепнул? Кто ты, мой ангел ли хранитель, или коварный искуситель, мои сомнения разреши? Быть может, это все пустое, обман неопытной души, и суждено совсем иное. Но так и быть, судьбу мою отныне я тебе вверяю, перед тобою слезы лью, твоей защиты умоляю. Вообрази, я здесь одна, никто меня не понимает, рассудок мой изнемогает, и молча гибнуть я должна. Я жду тебя. Единым взором надежды сердца оживи, иль сон тяжелый перерви, увы, заслуженным укором. Кончаю. Страшно перечесть, стыдом и страхом замираю, но мне порукой ваша честь, и смело ей себя вверяю.